Я вас вітаю в ефірі. Вісті для вас в студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми торкнемося одразу трьох тем. І власне, щоб їх висвітлити, ми запросили до нашої студії сьогоднішнього гостя. Це постійний гість наших ефірів. Військовий комісар Харківської області Юрій Леонідович Кагушкін, вітаю вас у нашій студії. Добрий день. три питання: це строкова служба, контракт і призов офіцерів. Власне, теми більш-менш постійні? Єдине остання вона трошки вибивається, але я думаю, ми все роз'яснимо. Тож, вже за кілька днів завершується весняний призов. Розкажіть нам, будь ласка, яка кількість хлопців, дівчат вирішили пов'язати свою долю на принаймні такий певний. достаточно короткий термин, э, с армией. Ну, согласно закону Украины о воинской обязанности и военной службе, указа президента Украины весной проводится призыв на срочную военную службу. Призыву подлежат юноши от 20 до 27 лет, исключительно юноши граждане Украины, которые годны по состоянию здоровья для прохождения службы и не имеют права на отсрочку и освобождение от э, призыва на срочную военную службу было организовано областным военкоматом и в первую очередь Харьковской областной государственной администрацией работа всех призывных комиссий, районных, городских и в первую очередь областной призывной комиссии. И благодаря этой совместной работе плановое задание по призыву для Харьковской области будет выполнено на 100%. Осталось буквально на следующей неделе два дня отправок. Это части Национальной гвардии, Украины и одна команда будет отправляться в Чернигов. Это государственная специальная служба транспорта, учебное подразделение. Благодаря еще раз хочу подчеркнуть совместной работе с местными органами государственной э, власти, благодаря э, плодотворной работе областной призывной комиссии, председателем которой является Скакун Александр Евгеньевич, э, плановое задание выполнено не, будет выполнено не только количественно, но и качественно, потому что если говорить о качестве, то от общего количества планового задания 55% это части вооруженных сил Украины и 45% это другие воинские формирования и в первую очередь это национальная гвардия. А требования к призывникам, которые призываются и будут проходить службы в частях национальной гвардии, они довольно-таки высокие, начиная от состояния здоровья и заканчивая образовательным уровнем и морально-деловыми качествами. Поэтому была проведена работа, заседание областной призывной комиссии, были выездные заседания областной призывной комиссии, работала комиссия областной призывной комиссии в тех районах, где неудовлетворительно выполнялось плановое задание. Ну и результат, Харьковская область одна из первых 25 мая выполнит плановое задание по призыву на срочную службу и указ президента на 100%. От хочу спитати, ви трошки випередли моє запитання, щодо інших регіонів України. Харківщина на тлі них і, власне, хто, можливо, просідає? Причини можуть бути різні, регіони різні, але все ж таки. Е, ну, необхідно відмітити, що для Харківської області планове завдання вторе по кількості, після Дніпропетровського обласного воєнкомату. Нужно учитывать, что все-таки Харьковская область – это форпост не только Украины, но и Европы. Вот, все-таки 315 километров границ с Российской Федерацией, столько же почти с зоной АТО. То есть прифронтовая область, но я еще раз повторяю, учитывая все нюансы, особенности этой области, они были учтены в работе, и Харьковская область добилась, вот добьется таких результатов. К сожалению, такая ситуация не во всех регионах Украины, в частности, я, насколько я знаю, на сегодня Сумская область, Одесская область, Кировоградская область с большим трудом выполняют количественные показатели планового задания. Ну, в частности, я могу сказать, что мы оказали небольшую помощь Кировоградской области. В общем-то, за них поставили пять призывников в части Вооруженных сил Украины. И если будет возможность, после того, как мы выполним, после отправки 25 мая, всех команд, возможно, будем оказывать помощь другим областям в комплектовании частей Национальной гвардии Украины. Спасибо. А что а. до процентовости? 55% на 45%? Это впервые настолько Национальная набирает обертов, набирает юнаков? Безусловно, это э, в первый раз вот в процентном отношении Национальная гвардия ну, составляет, будем говорить, почти 45%. процентов. Обычно это было где-то 30%, там 35% максимум процентов. Вот, но тут нужно учитывать, в первую очередь, то, что части, в первую очередь, боевые части вооруженных сил Украины выполняют задачу в зоне АТО, вот, а военнослужащие срочной службы в зоне АТО никаким образом не принимают участие, задачи не выполняют, а, а несут и проходят службу, срочную военную службу в пунктах постоянной дислокации. Вот. Части Национальной гвардии выполняют задачи, но не на, линии соприкосновения, не на линии соприкосновения. Это первая причина. Вторая причина, к которой мы сейчас перейдем, это все-таки комплектование частей вооруженных сил Украины. Это военнослужащие по контракту. На сегодняшний момент процент военнослужащих по контракту довольно-таки высокий в части вооруженных сил Украины. Ну и в общем-то это, наверное, две основные причины, почему процентном отношении части Национальной гвардии Украины, значит, вот такой процент от общего плана. Необходимо отметить, что все команды, которые были отправлены для вооруженных сил Украины, они убыли все в учебные центры и после трехмесячной подготовки будут убывать на комплектование по частей вооруженных сил Украины по экстерриториальному принципу. Части национальной гвардии комплектуются по смешанному принципу, то есть большое количество, около 300 призывников уже и военнослужащих будут проходить и проходят на территории Харькова и Харьковской области, в тех частях, которые здесь дислоцируются, остальные за пределами Харьковской области. Я думаю, тут без змін це традиційно. А на жаль, дуже часто призові компанії в різних в різних областях, в різних регіонах України, вони не обходяться без певних інцидентів. Ось ми робили матеріал щодо Тернопільської області, де на жаль там з'ясовуються ще всі причини, обставини, строковик випав з п'ятого поверху. Чи він намагався втекти, чи щось ще було? Поліція це з'ясує. Скажіть, будь ласка, наскільки спокійною пройшла кампанія саме на Харківщині? Ну і ваш погляд на ось цей Тернопільський інцидент, що я маю на увазі, не особисту оцінку, а чи будуть призначені якісь певні перевірки комісії в інших областях після того, що трапилося. Уже вторую президна службна військова службу в Харківському обласному війнькоматі пробудиться на ну, бл, мовити, якісно, під якісно, практичч ки без порушень законодавчої бази. Значить, ну, я просто приведу пример по формуванню кожної команди. Происходит построение всего личного состава, всех призывников на сборном пункте. Вот. Попасть в команду, особенно для Национальной гвардии Украины, довольно-таки сложно. Вот. Выбор у нас есть. Вот. Выбираем самых лучших. И при отправке или убытии команды со сборного пункта на Южный вокзал, для дальнейшего убытия в воинскую часть, это происходит все в торжественной обстановке. Вот, это в общем-то по поздравление всех остальных призывников которые по разным причинам не попали в команды, вот, поэтому это традиция и тех моментов которые были год назад на сборном пункте в районных военкоматах таких моментов нет, то есть у нас это в общем-то уже стала хорошая традиция поздравлять всех кто попал в команду в команды, их торжественно отправлять вот также необходимо сказать что перед началом Каждого призыва во время первой отправки у нас проходят торжественные проводы с привлечением участников АТО, руководства областной, Харьковской областной государственной администрации, духовенства. Показываем, приглашаем представителей всех силовых структур вооруженные силы, Украины, Национальная гвардия, государственная пограничная служба, которые рассказывают и показывают основные элементы. Ну, спецподразделения, допустим, пересечения границ, поиск наркотиков, если говорить о государственной пограничной службе. Вот, плюс разъяснительная работа. Это, в общем-то, дает свои результаты. И таких инцидентов, как в Тернопольском областном военкомате, у нас нет. Таких нет. Причина пока мне неизвестна. Факт, понятно, известен. Мне причина неизвестна. Сейчас военная прокуратура и ВСП проводят расследование. Вот, я думаю, что возможно и в других областных военкоматах, где в первую очередь не выполняется плановое задание, будут работать комиссии разного уровня, начиная от генерального штаба, командование сухопутных войск, может быть, оперативных командований по установлению. Ну, може бути, причин, які могли би привести, і в частності в Тернополі привели в такому случаю. Дякую. Юрій Леонідович, Давайте перейдемо до другої теми. Це контракт. Ми трошки зачепили її. Наскільки? правильно сказати, нехай мене не критикують за це, це визначення, контракт став модним. Модним чому причин багато. Це патріотичність, це бажання захистити свою батьківщину від ворога, так? це ДНК, про яку раніше жартували, а тепер дійсно сумлінно ставляться. можливо, це дійсно гідне забезпечення, яке нарешті знайшло так? військовослужбовців. Скажіть, будь ласка. Чи за ваш ось багатолітній досвід роботи такі цифри контрактників були раніше, зустрічалися? Ми можемо порівняти різні роки. Чому ні? Ну, давайте говорити час до, до 2016 року, да? Значит, там дійсно действительно і залишаються, але основна причина це був патріотизм, це желання захистити, як я говорив, свою сім'ю, свій будинок, район, місто, область і в цілому Україну. Но с января 2016 -го года еще добавились такие факторы, как повышение больше чем два раза денежного содержания, социальный пакет серьезный. Ну, вот, это тоже сыграло определенную роль. И вот недаром в средствах массовой информации говорят, что на сегодня контрактная служба, ну я не буду говорить, я скажу так, в вооруженных силах Украины, в Национальной гвардии, в государственной пограничной службы, она является ну, одним из приоритетов на рынке труда. Вот, если взять в комплексе социальную защиту, социальные гарантии, медицинское обеспечение, денежное содержание. Буквально э, месяц назад еще бы, было еще выше поднято э, вознаграждение за нахождение, и выполнение задач на линии, э, сопротив... на линии, будем говорить, на первой линии, да, линия соприкосновения. На сегодня, на сегодняшний момент. К тому денежному содержанию месячному, которое получают э, военнослужащие и в ППД, и в зоне АТО, на первой линии добавляется еще 7,5 тысяч в месяц. На второй линии, где не ведутся боевые действия, 3,5 тысячи. Ну, это практически, если говорить о первой линии, это вторая, второе денежное месячное содержание. Вот. Поэтому, учитывая, естественно, плановые задания, начиная с 2016 года и уже в 2017 году, они очень большие. Ну, в среднем на квартал, я вам скажу так, в, в среднем где-то 800-700 контрактов необходимо отобрать к Харьковской области и направить или в учебный центр, или напрямую в боевые воинские части. В среднем для Харьковской области. Ну, я скажу по традиции, Харьковская область по всем показателям, по количественным занимает второе место, по тем плановым заданиям, которые ставятся перед Харьковским областным военкоматом, перед Харьковской областью, но э, эти показатели выполняются на 100%. Вот по итогам 2016 года мы заняли там второе место по количеству и по процентам выполнения. По итогам первого квартала 2017 года мы вошли наверное в шестерку областей украины с процентом 101 вот и вот второй квартал по итогам апреля тоже одни из лучших в украине я думаю что и конец мая мы закроем это второй месяц второго квартала выйдем на процент 70 чтобы выполнить на 100 процентов плановое задание Безусловно, без поддержки, еще раз повторяю, руководства Харьковской областной государственной администрации, без тех совместных мер, которые мы принимаем, это проведение селекторов, разъяснительной работы, это жесткий спрос с моей стороны в отношении районных комиссаров, со стороны областной администрации, ЗЛАВ, районных государственных администраций, таких бы результатов мы не достигли. То есть, я скажу так, вооруженные силы Харьковской области стараются не отставать может быть, и показывать более высокие результаты, чем другие направления и отрасли, которые, по которым Харьковская область выходит на первое место. Поэтому, ну, особенностью, какая особенность я хотел бы отметить по комплектованию частей в этом году по сравнению с 2016 годом. Если в прошлом году мы могли комплектовать практически все части вооруженных сил Украины, то Начиная с конца 16 и 17 год вот, комплектуем только боевые воинские части, военнослужащие по контракту, только боевые части обеспечения, Уже части, которые не, да, которые не входят в перечень, предоставленный руководством генерального штаба. Мы не можем комплектовать. То есть боевые воинские части. Но комплектование происходит по двум направлениям. Первое. Те, которые имеют боевой опыт, ну это в первую очередь участники АТО, они по прямым военно-учетным специальностям, по которым они проходили службу, они направляются сразу в воинскую часть. Все остальные граждане, которые служили, но не имеют боевого опыта, которые не служили, отправляются в учебные подразделения вооруженных сил Украины. И в зависимости от уровня подготовки, срок обучения от двух до трех месяцев. После этого они направляются в те воинские части и на те должности, которые они выбрали, и у них есть отношения с этих воинских частей на эти должности. То есть подготовка стала намного выше военнослужащих по контракту, обеспечение в первую очередь вещевое, во вторую очередь продовольственное, вот, тоже поднимается на более высокий уровень. Я приведу пример, что вот на сегодня вооруженных силах три вида обуви. Это зимняя, летняя, демисезонная. Такого не было. Такого, конечно, и не всего было. Не и было. И вот буквально недавно в Харьковском гарнизоне и на территории Харьковской области был министр обороны. Вот очень серьезный контроль и спрос первое, Ну, в принципе, за все бытовые условия не только в зоне АТО, но и в тех местах, куда выходят боевые части для видновления, боездатности и так далее. Поэтому под личным контролем министра обороны. Діжиться это в чергу, продовольственне вещевое забезпечення військовослужбовців. Дякую. Наше на сьогодні останнє питання це така, скажімо, більш-менш нова тема. Це призов офіцерів. Розкажіть, будь ласка, терміни. Власне, що це і кого зачепить? Ось ну, цей процес, ця процедура, скажімо так. Ну, опять же, в соответствии с законом а, по военной и військовую службу, положением про прохождение военной службы в вооруженных силах Украины на военную службу по призыву могут призываться офицеры запаса. Принято решение Министерства обороны и Генеральным штабом о подготовке к проведению призыва офицеров запаса, которые закончили военную кафедру, но не проходили военную службу до 43 лет, призвать на военную службу. Значит, единственный документ, который на сегодняшний момент отсутствует, это приказ министра обороны, который может быть в любой день быть издан, и после этого начнется уже призыв к этой категории офицеров. В военкоматами Харьковской области проведена определенная работа по оповещению, прохождению медкомиссии, уточнению данных семейного положения, возможности права или освобождения от призыва или права на срочку этой категории офицеров. И мы готовы призывать. Плановое задание для Харьковской области составляет 67 офицеров на май месяц. Мы готовы призывать. Что необходимо знать этой категории офицеров? Первое. Все призываются на 18 месяцев. Все социальные гарантии, денежное содержание полностью точно такое же, как и для военнослужащих вооруженных сил Украины. Значит, право на отсрочку они имеют точно такое же, как и призывники. Там очень много видов отсрочек. Освобождение от призыва на военную службу офицеров по призыву аналогично, там в законе статья 17.18 расписано. За этой категорией военнослужащих сохраняется рабочее место, средняя заработная плата, и эта категория офицеров не будет проходить э, службу в зоне АТО, не будет, только добровольно. Или рапорт пишут, прошу направить меня для выполнения задачи в зону АТО, или же после того, как они примут решение, подпишут контракт с воинской частью, в частности с вооруженными силами. То есть, учитывая денежное содержание, учитывая социальный пакет, и, то есть, я думаю, на сегодняшний день, не думаю, а так оно и есть, уже отобрано больше, чем 67 человек. То есть, это возможность офицеров запаса, которые на сегодняшний момент не трудоустроились по разным причинам, не нашли себя в гражданском обществе, вот. Но, опять же, пройдя эти требования, там, комиссия, профотбор, анализы и так далее. Вот возможность трудоустроиться. За 18 месяцев я думаю, что очень большое количество будет приня принято решение остаться для прохождения службы, они подпишут контракт. Вот. Но э, хотелось бы так, и права, и обязанности точно такие, как и у призывников. То есть по повестке они обязаны прибыть. Если будет принято решение, что они годные подходят, подходят, то понятно, что они должны призываться. Ни в коем случае там ни уклонений, ни ярких без уважительных причин. Штрафные санкции это те сами, вот, так уж? Почти практически получается? такие же, да. Но ну, я приведу пример. Вот у нас, к сожалению, на этом призыве 33 призывника после прохождения медкомиссии, предназначения в команду и принятия решения районной призывной комиссии о том, что они годны и подлежат призыву, не прибыли на отправку. Но уже на 15 человек материалы переданы в правоохранительные органы и занесены в ЕРД разумела. Мета, мета призыва офицеров. Что це створюється додаткова военная элита, так, ну так, звичайно називати, чи ще щось посилення. Слухай, на момент укомплектованность младшим офицерским составом, в первую очередь боевой части она недостаточна, недостаточна, и поэтому цель в первую очередь это укомплек... повысить укомплектованность частей раз и возможность освобождения офицеров, которые проходят службу по контракту в боевых частей от тех задач, которые они выполняют в пунктах постоянной дислокации, отправка их для проведения ротаций. Для проведения ротаций в зону АТО. Вот это основная цель. Это укомплектованность и возможность отправки офицеров в зону АТО, потому что мы будем говорить периодично это уже установлено входит бригада в зону АТО, выполняет боевые задачи, если за определенное время она выходит, проходит определенный этап для отдыха, возобновления боездатности на общевойсковых полигонах и убытия туда. За это время на ее место входит другая бригада. Підіслансирується, ці задачі. Дякую. І ще раз я думаю, глядачі особливо уважно слухали ось третю тему. Якщо перша, друга, звично, майже нічого нового, і всі ну якось трошки розуміються так на темі, що робити, як робити, як реагувати, так то призов офіцерів, повістка, явка, медкомісія. Так. Правильно, це, це стандартні дії. Згадати, скажімо, так, молодість, так, юнацтво своє. Дякую вам, Юрій Леонідович, за те, що знайшли час. Завітали до нашої студії, до нашого ефіру. А глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми підняли три теми: це строкова служба, це служба за контрактом. І, власне, нова тема. Призов офіцерів на підписання наказу. Ми чекаємо і будемо вже інформувати далі, як же це все відбувається. А на цьому ставимо крапку і сподіваюсь, до наступного ефіру, до наступної зустрічі, де ми вже розкажемо детальніше про нові теми, які стосуються і збройних сил і харківського обласного військомату. Дякую.